Маквин! Лейла! Приехал к своим лошадкам в табун. Долго не находил, потом нашел. Они не лезут. Кого татарочка идет? Татарка! Татарка целоваться идет. Спинка уже ранка высыхает. О, смотрите. Ну, лучше уже. Что меня радует. Она любит, когда ее чешут, она тоже взаимностью отвечает. Сейчас, смотрите. Давай. У нашей валидешки глисты 100%. Смотрите, что она делает. Она специально вышли золотым на проезжую часть дороги, чтобы привыкал к шуму, к звукам автомобиля. Вот, когда приехал к своим лошадкам в табун, долго не находил, потом нашел. Они почти что смешались с чужими лошадками, но они находятся сейчас на том месте, где Лейла с Изой паслись в прошлом году в чужом табуне. Вон они, вот Ильяса табун. Интересно, да, вот они не смешиваются друг с другом. Вот тут телята тоже, коровы пасутся. Вон те лошадки, видите? Вон там. Они не лезут, кого татарочка идет. Татарка. Татарка целоваться идет. Молодец, иди сюда, умница моя. Иди сюда, молодец, молодец. Молодец, татарка, молодец. Молодец, татарочка. Татарочка. Блин, клещи развелись. Клещи надо купать их. Нет, вот так клещи тоже находятся. Так, сон, девочка. Шанелька. Терск. Лейла со своей кукушкой. Властимира. Вон Диора. И все остальные. Трава растет каждым днем лучше и лучше. Смотрите. Каждый день все лучше и лучше. Дождей еще не хватает. Маленько дожди, если пойдут, будет еще шикардос. Спинка уже ранка высыхает. О, смотрите. Ну, лучше уже. Что меня радует. Изочка. Татарка. Маквин. Вчера расчесывал. Вот так они кувыркаются, колючки собирают. Властимира. Вон Диора. Фалиде. Измир. Вон сын Диоры Дуглас. Красота. Он в маму пошел, а халтыкинца в нем больше. Измир. Измир потемнел. Но посветлеет он со временем. Наша дурында Властимира. Что-то хулиганит она в последнее время. Не знаю, что нашло на нее. Этот ухаживает за ней. Сын Изы. Его мама тоже, по-моему, не против, что сын ухаживает за этой тетушкой.
А вот наша девочка. Жена из Пантелла. Из Пантелла. Мне кажется, она будет самой тяжелой, самой большой здесь. Посмотрим. Она любит, когда ее чешут, она тоже взаимностью отвечает. Сейчас, смотрите. Давай. Молодец, кругленькая девочка. Смотрите, Измир вон, сзади. Видите? Серый волос. Серая шерсть. Вот. Из него мама с папой вылезает потихонечку. Мне, по-моему, он вороной, потому что... то есть темный, потому что у Изы мама была вороной. Из этого. В бабушку пошел. Измир, ма, иди сюда. Стоит как на выставке. У нашей валидешки глисты 100%. Смотрите, что она делает. Она трет свою попу. Чешется. Надо ее поймать. О, видите, как она чешет. Сейчас хвост у нее станет петушком. Вот так они чешутся, когда у них глисты. Поближе пойдем. Ей уже 6 месяцев будет скоро. Скоро их глистовать. Измирчик надо глистовать. Измирчик так не делает, но все равно надо глистовать их полгода. Надо поймать ее как-нибудь и дать пасту по накуру. И держать, чтобы она 2 часа не могла поесть. Может клещ, может, но глисты это 100% тоже могут быть. Вывел золотого. Сначала попрыгали, покувыркались, поскакали, пошумели. Потом пришли домой и искупали его, а то я его купать не мог никак. Он с ума сходил здесь. Это он сейчас мокрый, ребят, из этого темный. Вот, а так он очень сильно мечтает попасть в табун. Вот, туда тащит меня, сюда тащит. Как-то вот так вот. Золотой. Эй. Ноги начали высыхать, вон передние. Конек-горбунек. Пойдем. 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 Пойдем, говорит, да? Пойдем. Специально вышли золотым на проезжую часть дороги, чтобы привыкал к шуму, к звукам автомобиля. Вот, когда проезжают грузовики, типа бетономешалок, но шумные грузовики, он реагирует, голову поднимает, смотрит. Потом уже в следующий раз как бы уже не шугается. Когда долго дома они стоят, они отвыкают. Прежде чем сесть на него поехать, я каждый раз его вот так выгуливаю. Сегодня не стал садиться. Вот, сегодня погуляли мы с ним хорошенько. Вот, вдоль дороги погуляли, потом искупали. Теперь снова пришли к дороге, чтобы не реагировал на лишние шумы, чтобы к людям привыкал. То многие подходят к нему. Он чуть грубовато себя ведет вначале. Потом уже так себя понимает, что они будут подходить, и ничего в этом страшного нет. Давай, пойдем.
бурдок. Давай. Блин, рано ты поворачиваешь.